أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В связи с битвой при Ухуде я расскажу еще о нескольких событиях, из которых можно извлечь новые прекрасные аспекты жизнеописания посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Сообщается, что Джабир бин Абдулла, да будет доволен им Аллах, повествует: в свое время Абдуллах бин Амр бин Харам, да будет доволен им Аллах, скончался, не расплатившись с долгами, и я попросил пророка, саллаллаху алейхи вассалям, поспособствовать тому, чтобы заимовцы простили часть его долга. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, обратился к ним с просьбой об этом, но они не сделали этого, и тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал мне: «Ступай и разложи свои финики по сортам, Аджва в одну сторону, грозди зайда в другую, а потом пошли за мной». Я так и сделал, и затем послал за пророком, саллаллаху алейхи вассалям, который сел поверх этих фиников и сказал: «Отмеряй финики этим людям». И я отмерял им финики до тех пор, пока не отдал сполна все, что им причиталось, после чего моих фиников осталось столько же, сколько и было, будто оттуда ничего и не брали. Хазрат посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, помолился за семьи мучеников. «О Аллах! Создай хороших опекунов и покровителей для семей мучеников». Рассказывая о подробностях этого, Хазрат обетованный реформатор сказал: повествуется, что пожилая мать Хазрата Муаза, у которой было слабое зрение, по причине своей любви к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вышла из Медины, чтобы встретить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И об этом я подробно уже рассказывал в прошлый раз. После рассказа об этом событии Хазрат обетованный реформатор сказал: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел остановить верблюдицу возле этой пожилой женщины и выразил ей свое соболезнование в связи с мученической смертью ее сына. Посмотрите и поразмышляйте над этими событиями, каким образом посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявлял свое сочувствие и тем, чьи родственники погибли в этой битве. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал этой пожилой женщине: «Радуйся и передай благую весть другим своим родственникам, чьи родственники стали мучениками в этой битве, о том, что Аллах собрал вместе всех мучеников в раю, и все они молились: «О Аллах, позаботься о наших оставшихся семьях». Передав ей это, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам также помолился:
«О Аллах, создай хороших опекунов и покровителей для семей мучеников Ухуда». И отсюда стало ясно, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, до входа в Медину утешал и проявлял сочувствие семьям мучеников. Несмотря на то, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам тоже был ранен, и его близкие родственники и близкие сподвижники стали мучениками, он на каждом шагу утешал и проявлял сострадание к жителям Медины, не выражая своей личной боли. И кроме посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, нет ни одного человека, который мог бы выражать такое сострадание, сам лично испытывая такую же боль и скорбь. В такие моменты не могут даже разговаривать с другими людьми, не говоря уже о том, чтобы проявлять сострадание к другим. Также повествуется об одной мольбе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, за одну вдову мученика, обращаясь к которой он молился: «Я молю о том, чтобы Всевышний Аллах создал человека более заботливого, чем твой муж». Хазрат Обетованный Реформатор подробно рассказал об этом. Битва при Ухуде была большим испытанием для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. До этой битвы никогда не было нападения на него с целью убийства. В этой битве он не только подвергался нападениям, но у него было выбито несколько зубов. И когда он, получив ранение, потерял сознание, враги затоптали его и его сподвижников. И это произошло впервые в этой жизни. Несмотря на это, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявил в этой битве самоотверженность и мужество, высокую нравственность и проявил сострадание и сочувствие к людям. Изучая подробности этой битвы, мы узнаем, на какой высокой вершине нравственности он стоял, и также мы узнаем о бесподобных примерах жертвенности сподвижников. Я говорю о тех событиях, которые произошли после битвы при входе в Медину. Женщины Медины, услышав весть о его мученической смерти, испытали большое беспокойство, и затем, узнав, что он жив, они вышли из Медины, чтобы встретить его. Среди этих женщин была одна его своячница, сестра жены, по имени Зайнаб бинт Джахш. В этой битве трое ее самых близких родственников стали мучениками. Здесь я хочу дать одно разъяснение. Это событие взято из Анваруль-Алум, и в ее имени допущена ошибка теми, кто написал этот текст, либо так сказал сам обетованный реформатор. Хазрат Зайнаб бин Джахш была женой посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а ее сестру звали Хазрат Химна бин Джахш, которая была женой Хазрата Мусаба ибн Умайра. И там, где допущена ошибка в ее имени, я сразу исправлю ее. Хазрат Обетованный Реформатор написал: увидев ее, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Печальтесь о своем умершем». Это арабская идиома, которая означает: «Я сообщаю тебе о том, что твой близкий человек убит». Химна бин Джахш спросила его: «О каком покойном вы говорите?» Он сказал: «Твой дядя Хамза стал мучеником». Услышав это, она сказала: «Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун». Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю. О, как прекрасна его смерть! Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал:
скорбите о втором своем покойном. Она спросила, кого вы имеете в виду? Он сказал, ваш брат Абдулла бин Джахш тоже принял мученическую смерть. Она сказала, «Инна лиляхи ва инна иляхи раджун». Альхамдулиллях, хвала Аллаху за то, что он умер такой прекрасной смертью. Затем он сказал, «Тогда скорбите еще об одном своем покойном». Она спросила, «Кого вы имеете в виду?» Он сказал, «Ваш муж тоже принял мученическую смерть». Когда Химна услышала это, из ее глаз потекли слезы, и она воскликнула, «О, какая скорбь!» Увидев эту ее реакцию, он сказал, «Посмотрите, насколько глубокую связь имеет женщина со своим мужем». Когда я ей сообщил, что ее дядя и брат приняли мученическую смерть, она лишь сказала, «Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун». А когда я сообщил ей о смерти ее мужа, она воскликнула, «О, какая скорбь!» И из ее глаз потекли слезы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, она не обратила особого внимания на смерть своих близких и родных, но она испытала большую скорбь в связи со смертью своего мужа, который любил ее. Хазрат посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил Химну, почему, услышав о смерти своего мужа, она воскликнула, «О, какая скорбь!» Она ответила, «О, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, я вспомнила о его детях и подумала, кто теперь будет их покровителем?» Затем, обращаясь к Хазрат Химне, святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «Я возношу мольбу о том, чтобы Всевышний Аллах одарил тебя человеком, который лучше твоего мужа будет заботиться о твоих детях». И в результате этой мольбы Хазрат Химна стала женой Хазрата Талхи, и у них родился один сын, Мухаммад бин Талха. В истории ислама повествуется, что Хазрат Талха любил и заботился о ее детях больше, чем о своем сыне Мухаммаде. И люди говорили, никто не заботится и не любит других детей больше, чем Хазрат Талха. И это было благодаря мольбе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха за нее. Еще в одном месте, рассказывая об этом событии, Хазрат Обетованный Реформатор написал, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выразил свое сочувствие к Хазрат Химне бин Джахш и затем сказал, «Посмотрите, какую прочную связь имеет женщина со своим любящим мужем». Под этим он имел в виду, что мужчины должны хорошо относиться к своим женам. Здесь содержится урок для мужчин о том, что они должны хорошо относиться к своим женам, относиться к ним с добротой, и они не должны бить и ругать их. Некоторые мужчины делают это под тем предлогом, что им разрешено это, и это повторяется и в наше время. В то время как мужчины должны относиться к своим женам с добротой. Когда женщины, оставляя своих близких родственников, приходят в дома своих мужей, справедливость требует того, чтобы мужчины уважали их, вместо того, чтобы ссориться по мелочам и разрушать мир в своем доме. Эти слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с одной стороны утешали Хазрат Химну бин Джахш, а с другой стороны, оно содержит в себе наставление для мужчин относиться к своим женам с добротой. В каждом слове посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, содержится урок, если человек внимательно выслушает их и размышляет над ними. Слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не относятся к какому-либо конкретному человеку, а касаются всех. Из этих событий мы также узнаем еще об одном важном аспекте, о том, насколько посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уважал чувства и эмоции других. Хазрат Обетованный Реформатор рассказал, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, въезжал в Медину, из-за ранения он ощущал слабость, и сподвижники помогли ему спуститься с верблюдицы. И это было время намаза Магриб, он провел намаз и ушел к себе домой. К этому времени женщины Медины уже узнали о мученической смерти своих близких,
и в связи с этим они начали оплакивать их. Услышав крики этих женщин, глаза посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сострадания к этим женщинам наполнились слезами, и он сказал: «Мой дядя и молочный брат Хамза также стал мучеником, но нет никого плачущего о нем». Услышав это, сподвижники, которые всегда старались следовать чувствам и эмоциям посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, побежали в свои дома и, обращаясь к своим женщинам, сказали: «Прекратите оплакивать своих близких и идите в дом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оплакивать Хамзу». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по причине своей слабости отдыхал, и когда наступило время намаза Иша, Хазрат Билял провозгласил азан, но он думал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ощущал слабость, и поэтому он не разбудил его. Однако, когда прошла треть ночи, он разбудил его, и, проснувшись, он увидел, что женщины до сих пор оплакивают Хамзу. Он спросил: «Что происходит?» Ему ответили, что женщины собрались, чтобы оплакивать Хазрата Хамзу. И затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Да помилует Аллах женщин Медины за то, что они проявили свое сострадание ко мне». И сказал: «Я уже знал, что ансары любят меня больше всех». И вместе с этим он сказал: «Всевышнему Аллаху не нравится такого рода оплакивание». Сподвижники сказали ему: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, это традиция нашего народа. И если мы не будем этого делать, наши эмоции не получат утешения». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я не запрещаю плакать, я запрещаю женщинам бить себя по лицам, выдергивать свои волосы и рвать на себе одежды». То есть это естественно, если, выражая свои эмоции, они плачут, и они могут плакать. Отсюда мы узнаем о его высокой нравственности, о том, что, несмотря на свое ранение и боль, он уважал чувства и эмоции других. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Реформатор, описывая это событие по-другому, сказал: «Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидел, что женщины Медины оплакивают своих умерших, он подумал, что возможно, что родственники мухаджиров и Хазрата Хамзы подумают, что в Медине нет никого, кто мог бы оплакивать их, и, позаботившись об их чувствах, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Сегодня нет никого, кто мог бы оплакивать Хамзу». И женщины Медины, узнав о его желании, пришли и стали оплакивать Хазрата Хамзу, однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, запретил им оплакивать таким образом. Отсюда мы узнаем, что если бы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, действительно желал, чтобы оплакивали Хазрата Хамзу, то он не запретил бы оплакивать его. Он лишь выразил свое сожаление о том, что нет никого, кто мог бы оплакивать Хамзу. Таким образом, он выразил свое чувство сострадания к его родственникам. И когда он запретил оплакивающим женщинам оплакивать таким образом, говоря, что таким образом они проявили свое сострадание к нему, он сказал, что он знает, что ансары сострадают ему больше всех, и этим он выразил свое чувство и к ним. И он сказал это, чтобы они не обиделись на его запрет. Таким образом, он одновременно и запретил им, и поблагодарил их. Какой прекрасный и великий его пример мы видим в этом. В такое критическое время, когда его близкие родственники были убиты, и он сам был ранен и ощущает предстоящие опасности, никто не может показать такого примера, который показал он. В исторических книгах повествуется о том, как сподвижники совершали свои подвиги посредством своих мечей. Повествуется, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел к себе домой, вручая меч Хазрат Фатиме, он сказал: «О моя любимая дочь, смой кровь с этого меча. Клянусь Аллахом, сегодня этот меч выполнил то, что ему должно». И затем Хазрат Али передал свой меч Хазрат Фатиме и сказал: «Омой его, сегодня он очень хорошо послужил мне». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, услышав эти его слова, сказал: «О Али, если ты сегодня совершил подвиги в сражении, то воистину вместе с тобой мужественно сражались и Сахаль ибн Ханиф, и Абу Дуджана». Еще в одном повествовании говорится о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если ты сегодня совершил подвиги своим мечом,
то вместе с тобой также мужественно сражались Сахаль ибн Ханиф и Абу Дуджана, Асим ибн Сабит и Харис бин Сама. Хазрат Обетованный Реформатор написал: история повествует о том, что, вернувшись с битвы при Ухуде, Хазрат Али передал свой меч Хазрат Фатиме и сказал: «А мой его, сегодня он очень хорошо послужил мне». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, услышав эти его слова, сказал: «Али, послужил не только твой меч, есть и другие твои братья, чьи мечи тоже хорошо послужили». И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назвал 6-7 имен сподвижников, чьи мечи послужили не меньше меча Хазрата Али. Одним словом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не мог вынести те слова своего зятя, которые могли ранить сердца его сподвижников. Из этого мы узнаем, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обращал внимание даже на мелкие вещи, и несмотря на то, что битва при Ухуде имела большие последствия для будущего, люди были сильно обеспокоены тем, что из-за этого враги станут более смелыми, и неизвестно, что произойдет в ближайшее время. И в такой критической ситуации человек не обращает внимания на мелкие вещи. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даже в такое время выражал свое сочувствие и сострадание ко всем. И на этом заканчиваются события, связанные с битвой при Ухуде, и начинается повествование о походе на Хамра аль-Асад. Поход на Хамра аль-Асад. Поход на Хамра аль-Асад произошел в 3-м году по хиджре в месяц Шавваль. И этот поход на самом деле является продолжением битвы при Ухуде и ее завершением. И на основании результатов похода на Хамра аль-Асад битва при Ухуде действительно становится победой мусульман. Хамра аль-Асад находится в 8 милях от Медины на левой стороне дороги, ведущей из Медины в Зуль-Халифа. Причины похода на Хамра аль-Асад. Повествуется, что после битвы при Ухуде посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вечером прибыл в Медину, и, будучи раненым, опираясь на сподвижников, он пришел в мечеть и возглавил молитву Магриб. И он также возглавил в мечети молитву Иша. После молитвы Иша он ушел к себе домой. Однако из дальнейших событий мы узнаем, что он всю ночь провел в бодрствовании, поскольку он ощущал опасность, исходящую от войска Абу Суфьяна, и что они могут напасть на Медину, и в связи с этим в Медине возникла чрезвычайная ситуация, и возле дома посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, всю ночь на страже стояли сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и по этой причине он приказал разведать относительно их намерений, не собираются ли войска Абу Суфьяна напасть на Медину. И несмотря на то, что первым он получил сообщение о том, что войска Абу Суфьяна с большой скоростью направляются в Мекку, однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не проявил пренебрежения, и его опасения оказались верными. Еще не прошла ночь, как было получено сообщение о том, что войска Абу Суфьяна собираются напасть на Медину. Случилось так, что когда войска многобожников возвращались из Ухуда в Мекку, те люди, которые встречались с ним, упрекали их в том, что если они не убили Мухаммада, не взяли в плен мусульманских женщин, не получили трофеев, то в чем заключалась их победа? Это войско Абу Суфьяна разбило свой лагерь в местности Руха в 74 километрах от Медины. Некоторые повествователи написали, что Руха находилась в 55 километрах от Медины. И здесь из-за упреков людей между ними разгорелись споры, и они стали говорить: «Действительно, это правда, что у нас нет ни одного пленного, нет трофеев, и это очень плохо. Мы должны вернуться и напасть на Медину».
И одни из их вождей, Сафван бин Умайя, советовал им не совершать этого нападения, поскольку они могут потерпеть крупное поражение. Однако Абу Суфьян и большинство его воинов решили совершить это нападение, поскольку в ином случае они не могли защитить себя от обвинений людей в Мекке. Войско Абу Суфьяна еще не закончило своего совета, когда наступило время молитвы Фаджр, и Хазрат Билял провозгласил азан и ожидал прихода посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Тем временем Хазрат Абдулла ибн Амр ибн Музни пришел и стал искать посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, вышел из своего дома, он сообщил ему, что он пришел из своего дома, и когда он проходил мимо войска Абу Суфьяна, он услышал, что Абу Суфьян и его спутники говорили о том, что они ничего не сделали и не нанесли мусульманам никакого ущерба, и оставили их живыми, не уничтожив их, и среди мусульман соберутся великие люди, которые сразятся с ними. Поэтому идите обратно и искорените всех мусульман, которые остались. Сафван бин Умайя попытался запретить им это делать и сказал: «О мой народ, не делайте этого, ибо они уже сразились с вами, и я опасаюсь, что теперь те, кого не было с ними, выйдут вместе с ними против вас. Поэтому возвращайтесь обратно. Победа уже за вами. И я опасаюсь, что если вы выступите против них, то вы потерпите крупное поражение». Выслушав все это, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я не считал Сафвана настолько мудрым. Его слова очень мудрые, то есть его запреты и удержание Абу Суфьяна от совершения нападений на мусульман являются очень мудрыми». И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с большим величием изрек: «Клянусь той сущностью, в руках которой находится моя жизнь, если бы они напали на Медину, то для них уже были намечены камни, дождь которых стер бы их следы на земле, и они стали бы подобными уже минувшему вчера». Дальнейшие подробности этих событий я расскажу в следующий раз, иншаллах. Я еще раз, как я обычно делаю, хочу обратить ваше внимание на вознесение молитв. Продолжайте возносить мольбы. Как и предполагалось, и были опасения, что Израиль совершит нападение непосредственно на Иран, он уже совершил это нападение. И по этой причине ситуация еще больше усугубится. Пусть Всевышний Аллах дарует мудрость людям мира, которые стремятся только к тому, чтобы развязать Третью мировую войну. И пусть Он одарит разумом и мудростью исламскую умму и дарует им возможность объединиться и принять мудрые меры по противодействию им. А сейчас я хочу рассказать о двух покойных. Первый из них, уважаемый Мауляна Гулям Ахмад Насим Сахиб, он был миссионером, служил на должности преподавателя в Джамия Ахмадия в Рабве. В последнее время он жил в Америке. Несколько дней назад он скончался в возрасте 93 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Его отца звали Салах Мухаммад Сахиб. Он принял Ахмадият, истинный ислам, после того, как он увидел затмение солнца и луны в месяц Рамадан. После того, как он увидел это знамение, он стал искать имама Махди, мир ему, и в этих поисках прошло несколько лет. И затем в 1901 году он принес баят, обет верности, но поскольку он жил далеко от Кадьяна, он не мог посетить Кадьян. По милости Всевышнего Аллаха, Салах Мухаммад Сахиб был муси. Из-за принятия им Ахмадията он испытал сильное противодействие,
Его семья была единственной ахмадийской семьей в деревне. Покойный Мауляна Гулям Ахмад Насим Сахиб во время своей учебы в 1947 году написал письмо с просьбой принять его вакф, посвящение своей жизни служению религии. Его вакф был одобрен, и ему дали наставление продолжать свою учебу. В 1948 году он поступил в Ахмадийской медресе в Ахмаднагаре. Это было уже после раздела страны на Пакистан и Индию. В 1954 году он получил диплом Маульви Фазл, и после этого он закончил 7-летний курс обучения в Джамитуль Мубаширин, университете для миссионеров, и получил диплом миссионера-шахид. В 1957 году он начал служить общине, и в 1960 году он был отправлен в Сьерра-Леоне. Там он 3 года прослужил в качестве миссионера. Параллельно он также служил директором Ахмадийской школы в Дуву. Затем, после возвращения в Пакистан, он служил в Джаме Ахмадия в Рабве на должности директора библиотеки. В случае отсутствия какого-либо преподавателя в Джаме Ахмадия, он также заменял их. В это же время он закончил магистратуру по специальности арабский язык в Пенджабском университете в Лахоре. В 1966 году он был отправлен в Гаяну, где прослужил более 4 лет. В 1970 году он вернулся в центр общины в Рабву. Затем с 1970 по 1975 год он служил в качестве преподавателя в Джаме Ахмадия в Рабве, в качестве преподавателя иностранных студентов. С 1975 по 1979 год он служил миссионером в Африке, в Замбии. Затем, с 1980 по 1997 год, он преподавал историю и тасаффуф, суфизм, в Джаме Ахмадия в Рабве. О нем написали, что во время служения в Сьерра-Леоне, в Гаяне и в Замбии в общей сложности он в течение 11 лет прослужил без семьи. Хазрат 4-й халиф обетованного Мессии подробно рассказал о жертвенности его и его супруги в одной из своих речей. Его супруга Аматуль Манан Канваль Сахиба служила на должности директора в школе Фазли Умар, школе для девочек в Рабве. Аллах даровал им 4 детей, все они получили хорошее образование и служат общине. Одна из дочерей, доктор Аматуль Шухур Сахиба, супруга доктора Абдуль Хафиз Сахиба, живет в Америке. В течение 11 лет она также служила под эгидой фонда Нусрат Джахан в Гамбии и в Танзании. Покойный является автором 3 книг. Первая книга «Камусар Роя. Книга толкования снов», которую он составил в алфавитном порядке. Вторая книга «Суфизм и духовное естествознание», и третья его книга «Автобиография». Старший миссионер в Австралии Инамуль Хак Каусар Сахиб написал: «Он был очень скромным преподавателем и очень заботился о своих учениках. Однажды я совершил поездку в Гаяну и посетил там общины в 4 деревнях, которые приняли Ахмадият посредством покойного. Все эти люди вспоминали о нем очень хорошими словами, и они даже сохранили у себя его фотографии. Всевышний Аллах посредством него установил там очень крепкую общину». Лейк Муштак Сахиб, миссионер из Суринама, написал: «Во время своего служения в Гаяне с 1967 по 1969 год он трижды посещал Суринам и жил там по несколько недель. И в это время он укреплял связи членов общины с Ахмадиятом. В те времена по разным причинам члены этой общины отдалились от системы общины, и осталось только несколько членов общины. В это же время Мауляна Насим Сахиб приезжал из Гаяны в Суринам, и 15 сентября 1967 году он организовал первое собрание общины, в котором приняли участие только 6 человек, и они все пообещали поддерживать прочную связь с общиной. В те же времена в Суринам отправился один известный в Пакистане мулла Шах Ахмад Нурани, и он по всему Суринаму провел несколько собраний против Ахмадията. Мауляна Насим Сахиб в ответ тоже организовал несколько собраний и ответил на все его возражения.
Также он провел 3 программы на радио об истинности Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Во время своей второй поездки в Суринам в мае 1968 года он заложил фундамент миссионерского дома и первой Ахмадийской мечети в Суринаме. И это строительство было завершено в течение нескольких лет. Он также вызвал на дискуссию имама Абдурахима Джигу из лахорской общины и одного суннитского имама. Он также опубликовал несколько брошюр об истинности Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. 21 июня 1968 года, когда вся община собралась в одном из домов мусульманина Ахмади, на сессии вопросов и ответов несколько злоумышленников мусульман не Ахмади напали на мусульман Ахмади, и члены общины отвели Мауляну Насим Сахиба в одну из комнат и закрыли дверь. Нападающие очень сильно избили членов общины, кидая в них деревянные стулья, и пострадали не только мужчины, но и женщины. Мауляна Насим Сахиб кричал из комнаты, чтобы его выпустили из нее, и он тоже окажет сопротивление этим нападавшим. Он был очень смелым человеком. Нападавшие забрали с собой портфель Мауляны Насим Сахиба, в котором был его паспорт и другие важные документы. И через несколько дней после этого события этот портфель нашли полицейские. После этого события он проявлял активность в том, чтобы полиция обеспечила безопасность мусульманам Ахмадии. Он также прочитал лекцию в культурном центре на тему «Ислам отвечает на вопросы современности». Он наставлял членов общины поддерживать связь с центром общины. Таким образом, посредством его усилий рассеянная община встала на ноги. И после него и другие миссионеры сделали общину в Суринаме еще крепче. Пусть Всевышний Аллах возвысит степени покойного в раю, и пусть его дети и потомки продолжат его благодеяния. Имя следующего покойного — уважаемый Инсануллах Зафар Сахиб, бывший амир общины Америки. Он скончался несколько дней назад в возрасте 81 года. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. По милости Аллаха он был муси. В течение долгого времени он служил в качестве местного президента общины, заместителем амира общины Америки и с 2002 по 2016 год амиром Америки. Покойный обладал многими хорошими качествами. Он был человеком любящим и добрым и обладал большим духом терпения. Он оставил 2 дочерей. Его супруга и сын скончались несколько лет назад после дорожного происшествия, и он с большим терпением и стойкостью перенес это горе и никогда не произнес ни одного слова жалобы. Его дочь, доктор Хана Марьям, пишет: «Мой отец был очень добрым и религиозным человеком. Он регулярно совершал свои 5-кратные намазы, читал Коран и регулярно платил свои взносы. И вместе с этим он всегда старался укрепить свою связь со Всевышним Аллахом. В течение дня он несколько раз поднимал свои руки и возносил мольбу, и когда он был один, и когда при этом присутствовали другие люди. И он никогда не обращал внимания на то, что говорят другие люди. В течение своей жизни он испытывал много трудностей, но несмотря на это, он всегда учил своих детей в любой ситуации благодарить Всевышнего Аллаха. Мой отец был искренним и преданным институту Ахмадийского халифата. Он обладал обширными знаниями о религии, истории и политике. И когда его в последний раз отвезли в больницу, в этот день он, как всегда, читал газету, слушал проповедь Хузура, посмотрел историческое интервью и сказал мне тоже посмотреть их. И он никогда не ставил свои знания и мнения выше знаний и мнений других. Он спокойно выслушивал людей, размышлял над этим и затем рассказывал свое мнение. Он обладал глубокими знаниями священного Корана и знал его перевод. Он всегда разъяснял перевод слов священного Корана, и вместе с этим он разъяснял, какое влияние оказывает на нашу жизнь учение священного Корана. И в нем была видна его любовь к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он всегда был благодарным Всевышнему Аллаху. Однажды во время приема пищи он стал возносить мольбу и затем рассказал нам о том, что в жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижников были времена, когда они испытывали большую нехватку пищи до такой степени, что у них не было ничего, кроме сушеных фиников и хлеба, который они макали в уксус, в то время как мы имеем все и желаем еще большего.
Нам следует быть благодарными Аллаху. Он обладал огромным желанием помогать нуждающимся. В 1967 году ему посчастливилось посетить Мекку. В пути он увидел одного человека, который ничего не говорил, но его глаза выражали то, что он голоден и нуждается в помощи. И мой отец сразу же дал ему деньги, которые были у него, и этот человек глазами поблагодарил его и пошел в сторону столовой. Несколько лет назад мой отец купил 3 турецких ковра и привез их домой. Увидев их, моя мама сказала ему, что он купил очень дорогие ковры, в то время как они не нуждались в них. У женщины, которая мне их продала, это был единственный источник дохода. И увидев ее нужду, я захотел помочь ей. Он всегда смотрел на достоинства других и не искал в них недостатков. Он всегда наставлял нас не падать духом во время трудностей и говорил о том, что всегда надо обо всем просить только у Аллаха. И он всегда довольствовался тем, что он даровал ему. И он всегда снова и снова наставлял нас об этом. Доктор Насим Рахматулла Сахиб пишет: «Я имел возможность работать с ним с 1989 года. Покойный был очень добрым, богобоязненным и обладал глубокой и великой любовью к халифу времени». Доктор Мубашир Мумтаз Сахиб из Америки пишет: «Он всегда отдавал наставления членам комитета управления с добротой и мягким тоном. Если он не соглашался с предложением кого-либо, то он отказывался от этого предложения, приводя доводы, и он не навязывал своего решения силой. И когда он говорил о серьезном, он говорил мягко, и его объяснения проникали в наши сердца». Мирза Ихсан Сахиб пишет: «Я тоже имел возможность в течение долгого времени работать вместе с ним. Я видел, что он, будучи амиром общины, всегда старался укреплять связь членов общины с халифом общины и системой общины. Он был смиренным и сочувствующим, миротворцем, сострадательным к бедным, свободным от церемонности и свободен от скупости и алчности. Его богатства были открыты для общины и бедных. Он был погружен в чтение толкований Священного Корана и книг Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Он был полностью свободен от высокомерия, самолюбования, и он очень сильно беспокоился в связи с малейшим недовольством халифа времени. Я лично, говорит Хазур, свидетельствую об этом. Всякий раз, когда я писал ему о своем малейшем недовольстве, то он выражал свое большое беспокойство и немедленно просил прощения и старался действовать согласно моему указанию. Он очень любил книги. В его личной библиотеке есть уникальные книги, увидев которые, человек испытывает удивление. Он безгранично любил Священный Коран. При каждой встрече и на собраниях он делился своими размышлениями об аятах Священного Корана. И во время собраний в нем не было никакой церемонности, и его любовь притягивала к нему всех. Все свое время на посту амира он никогда не позволял оказывать ему какое-то особое почтение. Одним словом, он был очень простым человеком. Захир Бачва Сахиб пишет: «Один из моих друзей сообщил мне о том, что доктор Ахсанулла Сахиб тайно приходил в мечеть, и если в мечети никого не было, то он сам убирался в мечети и в туалете. И когда у него спрашивали причину этого, он говорил, что благодаря этому он получает возможность очистить свою душу. Он был очень смиренным человеком. Его любовь ко Всевышнему Аллаху, его понимание наивысшего статуса посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и любовь к Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, и преданность его халифам были образцом. И его любовь к Священному Корану невозможно описать словами. Всегда, когда мы вместе ехали в автомобиле, я слышал, что в его автомобиле звучали аяты Священного Корана. В его доме всегда был включен канал МТА. И когда он приходил в мечеть Байтур Рахман, он включал канал МТА и тилават Священного Корана. В его доме много экземпляров Священного Корана и его толкований. И в каждой комнате стоит много книг в шкафах. И они не просто стояли, а он постоянно читал их.
Когда он учился в Рабве, желанием его матери было то, чтобы он ежедневно встречался с Хазратом Мирзой Баширом Ахмадом Сахибом и Хазратом Мауляной Гулямом Расулем Раджики и просил их молиться за него. Покойный доктор Сахиб рассказал, что он по возможности старался поступать именно так. И он говорил: «В успехах в моей учебе и в моем воспитании большую роль сыграли эти двое уважаемых людей». Доктор Сахиб любил каждого, но его особую любовь, которую невозможно описать словами, я видел в отношении бедных мусульман Ахмади. Он никогда ни о ком не думал плохо. Иногда он выражал свое чувство беспокойства относительно тех богатых мусульманах Ахмади, которые не проявляли активности в совершении пожертвований. Он очень хотел, чтобы каждый мусульманин Ахмади понял истинный статус Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Он желал, чтобы каждый из нас понимал послание Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и мы распространяли его, и ради этого он размышлял о новых способах и путях проповедования. И он писал мне об этом. Он также очень интересовался строительством мечетей. За время его служения на посту амира было построено несколько мечетей. Он твердо верил в принятие мольбы. Однажды на собрании комитета управления кто-то сказал что-то, и из его слов показалось, что он не придает должного значения мольбе, и после этого я увидел его таким разгневанным, каким я не видел его никогда в жизни. Он прожил очень простую жизнь. У него был особый интерес к строительству мечетей. Он выслушивал всех, но если кто-то говорил что-то против строительства мечети, он выражал свое недовольство. Пока ему позволяло здоровье, он каждый четверг сам убирался в мечети Байтуль-Насар в Уиллингборо. Всевышний Аллах даровал ему большие возможности активно участвовать в финансовых пожертвованиях. Мирза Макфур Ахмад Сахиб, нынешний амир общины Америки, пишет: Всевышний Аллах в течение длительного времени даровал возможность доктору Ахсануллах Зафару Сахибу служить сначала в качестве заместителя амира и затем в качестве амира общины. Я трижды совершал рабочие поездки в США во время его служения на посту амира, и он очень хорошо организовывал все мероприятия моих визитов. Далее он написал: в течение многих лет по причине болезни ему было трудно передвигаться, несмотря на это он с большой радостью выполнял свои обязанности амира. Большая часть его разговора украшалась изречениями Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и в своем разговоре он приводил цитаты из книг Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и в разговоре проявлялась его особая связь с Хазратом Обетованным Мессией, мир ему. Он обладал глубокой связью с халифом времени и полностью повиновался ему. Нынешний амир общины Америки написал мне: «Покойный всегда старался без промедления передать членам общины все ваши указания. Я тоже видел это, и его повиновение халифу времени было бесподобным. И он с большим довольством отказывался от своего мнения после того, как халиф времени выражал свое мнение. Да простит его и смилуется над ним Всевышний Аллах и возвысит его степенями в раю. Да убережет Всевышний Аллах его дочерей, и пусть они продолжат его благодеяния». Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر